Мы красим яйца, вербы обрываем и жадно поглощаем куличи. О нем забыли и не вспоминаем, как страшно издевались палачи, как тело беззащитное терзали, смеясь в его прекрасное лицо. А он простил им все. Они не знали, что так глумились над своим Творцом. А он терпел, их всех любя безбрежно, надеясь, что когда-нибудь поймут. А он смотрел безропотно и нежно на руки, опускающие кнут, на руки, что вбивали беспощадно огромный гвоздь в запястье его. Толпа взирала, как акула жадно, на все страдания Бога своего. А он любил. Пускай непостижимо для нас прощение и любовь Творца, но наша жизнь его рукой хранима от самого рождения до конца. И только он, надежда и опора, и в счастье, и в самый трудный час. И смотрит он без гнева и укора, с любовью вечной смотрит он на нас. Но только в глубине тех глаз прекрасных застыла боль, ее не позабыть, ведь он за нас страдает ежечасно, чтоб все грехи людские искупить. А мы забыли, отвернули лица, лишь красим яйца, куличи печем, но не хотим в смиренье преклониться мы перед кровью, залитым крестом. Оставь сомнения, страхи и тревоги, и сбросив груз предпраздничных хлопот, склони свои колени перед Богом. Поверь, тебя Он безгранично ждет.